одно. Последнее явление. И опера окончена моя. Исполнен труд. И я свое творение на суд толпы отдам. О, сколько раз перо мне изменяло. Смеялась ночь, гримасничал рассвет. Моя рука бессмысленно искала то ли бумагу, то ли пистолет. И вот финал. Название, буквы, фразы, две запятые, точка. Вот опять здесь двоеточие, текст, кавычки сразу, прямая речь, а здесь не разобрать. Уж близок день, лампада догорает. Как славно я сказал! Сейчас же запишу! Читать? Я? Ну, конечно, помогу. Прошу вас.
Роуд, ну что? Что у вас? Произведенец. Я ж любое произведение сделаю в полную гениальность. Что сейчас, подождите, артикуляцию надо направить, да? Глухой. А, глухой первобытный. А, да, конечно. Глухой первобытный лес. Первобытная девушка. Ма! И первобытный юноша Ша любят тромбон! А, и барабан! 18. А, точка! А, первобытная девушка Ма и первобытный юноша Ша любят! Точно, точно. Тромбон и барабан. 18 минут играет тему любви и острой взаимной необходимости, которая начинается как торжественный полонез и затем выливается в нечто поэтическое. Внезапно на поляну выбегает первобытная девушка Ниф. Она в ужасе! За нею гонится дикий! Мамонт! Да. Ша! Вступает с ним в бой и побеждает! Сцена вторая. Марш. Миша весело танцует вокруг побежденного. Мам, ой, будет славный ужин. Внезапно Миша убегает в лес. Обманутая мама потрясена жестокостью возлюбленного. В отчаянии она бросается в озеро. Сцена третья. Та же поляна, в том же лесу Ша, Ми танцует вокруг шкуры мамонта. Внезапно Ша замечает, что Ми замужем! В носу у нее огромное обручальное кольцо висит, качается! О, как он ошибся! Как наказан! Он должен вернуться к Ма. Судьба его решена. Скажи, мама. Мама. Ма! Ма! Зовет он! Внезапно он замечает озеро, по которому все еще расходятся круги. Он все понял! Я иду к тебе, ма! Поет он и на верхнем дуне жезл. Бросается в озеро! В отчаянии вырывает кольцо и ныряет вслед в воздухе. Солнце освещает вырванное кольцо и нетронутую шкуру. Как еще?
Сцена четвертая. Та же поляна, в том же лесу, вдали слышен звук охотничьего рога. Это возвращается с добычей молодой охотник Ща. Он поет о своей любви к Ми и жареным бронтозаврам. Но что это? На берегу он видит обручальное кольцо своей жены. Ми! Ми! Внезапно он замечает озеро, по которому все еще расходятся круги. Я иду к тебе, Ми! И бросается в озеро. Звучит хор папоротников. На фоне уже ничьей шкуры. Полнейшая ахинея, в жизни не читал. Ну, вы поняли. Нет в мире повести печальней, товарищ вы почти Шекспир. Весь кусовет вели в отчаянье, слезами весь зальется мир. Слезами весь зальется мир. Виноват. Все слушаю, все принимаю. К советам дружеским прислушиваться рад. О чем писать теперь, я точно знаю. Глупец, как мог писать я только про любовь, когда проблем так много близких? Как мог я давеча так страстно и так низко быть расточителем важнейших слов? Клянусь я первым днем писания, клянусь его последним днем. Клянусь, сожгу нелепое создание. Сожгу, как Гоголь второй том. И вы, девушка, идите сюда. Вы мне нужны. Вы муж. И жена. Вы любите? Нам костер в пещере светит. Мы с тобой семья. Ты прекрасней всех на свете, милая моя. Тебя мой милый должен быть с тобой. Время приумножим
ребро тебе ломает, твои подруги хрупкое плечо. Как же нам доехать к ней, к остановочке своей? Один остался на маршруте мамонт, он редко ходит в джунгли с рекой. И он бедняга, очень-очень старый, ему давно пора бы на покой. Как же нам доехать к ней, к остановочке своей? Вот подошел, и там остановился, раздались крики, визги, шумы, гам. Удастся на хвосте повиснуть и прицепиться к чьим-нибудь ушам. Все равно доедем к ней, к остановочке своей. Все равно доедем к ней, к остановочке своей. Счастливый час, я встретил вас, забыта моя прежняя супруга. Мой герой, теперь он будет мой, как раньше жить могли мы друг без друга. Остановите мамонта! Остановите мамонта! Прошу вас я, вы посмотрите, но счастье ее в руках общественности. Начинаем заседание Лескома. Первый вопрос. Можно я? Можно, пожалуйста? Ждите. Персональное дело продавщицы мяса из шестой пещеры. Thank you.
Вопрос второй. Подождите, подождите. Весело танцуют о любви. Ах, мой друг, посмотрите вокруг, сколько лиц, сколько глаз, им совсем не до нас. Каждый здесь шепчет милой своей, что сегодня он счастлив с ней. Теперь вы должны расстаться. Думаю, 10 минут на сцену прощания хватит.
ящеров привез тебе. Будет нам пища, будут нам шкуры. Будет и тепло, и сытно нам с тобой. Как я рад тебя увидеть снова, и после стольких долгих дней опять. Ты красива, просто дива. Как я рад тебя поцеловать. Но теперь мы забируем вновь, забируем вновь. Дождет тебя любовь, дождет меня, дождет тебя любовь. А теперь сцена всеобщего ликования! Набросал. Представьте, глухой первобытный лес, первобытная девушка Май, первобытный юноша Шо. Но ведь я же! Любят трамбон и барабан, 18 минут играть тему любви и острой взаимной необходимости. Переживать.
заведов умирают. Что же нам совсем не заседать?